Наша тема называется «Сила поклонения и хвалы». Сила поклонения и хвалы. Как только мы думаем о церкви, мы думаем о прославлении. Как только мы заходим в церковь, мы всегда имеем в виду, что в этой церкви будет звучать и совершаться прославление. Итак, прославление стало или становится неотъемлемой частью церкви или жизни церкви. Мы не мыслим богослужение без песнопения и музыки. Правда? Тут, конечно, поднимается много вопросов. Откуда это все? Должно ли всегда так быть? Или это просто религиозная привычка? И как должна выглядеть группа прославления? Какие ответственности группа прославления имеет? Какие отношения церкви или людей в церкви к группе прославления или к песням и музыке, которые они предлагают в церкви? Что мы ожидаем, когда мы пребываем в поклонении? А что будет, если совершается соборное богослужение, но там не звучит ни песни, ни музыка? Эти вопросы мы разберем сегодня, чтобы увидеть силу поклонения и хвали. Аминь. Давайте быстро откроем Библию и прочтем некоторые местописания. Сначала откроем Евангелие от Матфея, 21 главу, с 7 стиха. Мы также откроем Псалтирь, 49 главу, и я читаю 14 стих. «Принеси в жертву Богу хвалу и воздай Всевышнему обет твои. И призови меня, говорит Господь, в день скорби, я избавлю тебя, и ты прославишь меня. Принеси в жертву Богу хвалу и воздай Всевышнему обеты твои. Призови меня, говорит Господь, в день скорби, я избавлю тебя, и ты прославишь меня». Что такое прославление? Давайте еще откроем Писание и прочтем Евангелие от Матфея, 21 главу, с 7 стиха. Но мы могли читать и до этого, когда Иисус сел на ослицу, на молодого осла, и там написано, что множество народа постилали свои одежды по дороге, и другие резали ветви с деревьев и постилали по дороге, и народ же приветствовал Иисуса и сопровождали восклицаниями: «Осанна сыну Давида! Благословен грядущий во имя Господне! Осанна в вышних!» И когда вошел Иисус в Иерусалим, весь город пришел в движение. И говорили: «Кто это?» Народ же говорил: «Се есть Иисус, пророк из Назарета Галилейского». И вошел Иисус в храм Божий и выгнал всех продающих и покупающих в храме, и опрокинул столы миновщиков и скамьи продающих голуби, и говорили им: написано: «Дом мой домом молитвы наречется, а вы сделали его вертепом разбойников». И приступили к нему в храме слепые и хромые, и он исцелял их там. Видящие же все это, книжники и первосвященники, видящие чудеса, которые он совершал в храме,
и дети, и детей, восклицающие в храме и говорящие: «Осанна, сыну Давида», они вознегодовали. Что мы видим? Мы видим два момента здесь. В Псалтире мы читали, Бог говорит: «Исполняй обеты твои, воздавай Богу хвалу». Дальше идет: «В день скорби призови меня, я избавлю тебя, чтобы ты прославил меня». Прославление мы видим здесь и в Новом Завете, когда Иисус двинулся в определенный день и вошел в Иерусалим. Люди, которые слышали о нем и видели дела, которые он творил, они, зная, что он въезжает в Иерусалим, начали использовать ту ветвь, ту одежду, чтобы он, сидя на молодом осле, въезжал. И они восклицали: «Осанна, сын Давида». Они прославляли Христа, потому что они слышали и видели дела, которые он совершал. Именно видя и слыша, и зная, кто он и что он делал, они сказали: «Великий пророк идет к нам». Поэтому они проявляли таким образом почтение и прославляли Иисуса. Иисус зашел в храм, выгнали все, которые там неправильно вели себя, и после того, как он очистил храм, провозгласив, что дом мой, дом молитвы наречется, написано: переступили к нему слепые и хромые, больные. И он именно в храме исцелял их там. И когда он исцелял больных в храме, молодежь начала восклицать: «Осанна, сын Давида». И, между прочим, священники и фарисеи, они вознегодовали. Когда вы читать дальше, там Иисус будет говорить с первосвященниками, которые вознегодовали о всем, что там происходило. И тогда он ответит им, 21 глава, 16 стих. «И сказали ему: слышишь, что эти ребята говорят?» Иисус, отвечая им, говорит: «Да разве вы никогда не читали, что из уст младенцев и грудных детей ты, то есть Бог, устроил хвалу?» Почему Бог устроил хвалу из уст грудных детей и младенцев? Это местописание взято из Исаия, где пророк пророчествует об этом. Из уст младенцев и грудных детей ты устроил хвалу. Для чего? Для того, чтобы у врага не было больше что сказать, чтобы закрыть рот врага. Прославление – это когда мы восторгаемся величием Божьим. Истинное прославление также и называется славословие или хвалу. Это когда мы всем сердцем и верой восторгаемся Богом, восторгаемся величием Божьим, восторгаемся красотой Божьей, восторгаемся могуществом и премудростью Божьей. Восторгаемся. Но мы не можем восторгаться чего мы не видели или о чем мы не слышали. Поэтому Бог говорит: в день скорби призови меня, я помогу тебе сверхъестественным образом, и тогда ты прославишь меня. То есть хвала или прославление, или славословие Божие, Богу, это когда мы восторгаемся Богом,
за Его дивные дела, за Его красоту, за Его любовь, за Его милости. То есть что-то Он показал нам, что-то мы пережили, что-то мы увидели, что-то нас коснулось, и мы восторгаемся Богом. Понимаем, да? Вот здесь и маленький секрет. Когда мы сомневаемся в величии Божьем, когда мы можем сказать, а все эти годы, что Бог мне сделал, в моей жизни вообще нет чудес, а потом мы переносим Богу хвалу, эта хвала будет пустая. Это будет обычное песнопение или обычные слова. Потому что нам нечего восторгаться. Потому что мы ничего и не видели, и не слышали. И мы живем в сомнении, а Бог может что-нибудь делать. А потом в моей жизни ничего не происходит. А потом я пою, Господь, я прославляю Тебя, Ты такой велик. А в сердце знаю, Он не велик, потому что я ничего величества не видел никогда от Него в своей жизни. Видите? Поэтому Он говорит, в день скорби, позови меня, позови ко мне, я отвечу. И тогда ты... То есть есть всегда основание, чтобы мы воздавали Богу хвалу. Но мы также в христианстве можем понимать и уже понимаем, что у нас априори есть уже причины, чтобы прославить Бога. Даже если на сегодняшний день, молясь друг за друга, мы не увидели чудеса, но до этого у нас уже была и есть причина. Что это за причина? Главная причина. Аминь. То есть мы знаем, мы слышали, что Иисус Христос, Сын Божий, пришел на эту землю, именно Он заплатил за нас. Он совершил знамения и чудеса, чтобы вытащить нас именно из царства тьмы, чтобы мы стали детьми Божьими. И Бог, в своей великой любви, Он воспринял нас в возлюбленном Сыне, возродил нас выше и даровал нам сверхъестественный Дух Божий. И мы имеем жизнь вечную, то есть жизнь Бога. Это уже достаточно, чтобы каждый день мы могли восторгаться Богом, Его любви, Его величия, Его способности, Его силам. Аминь. Восторгаемся. То есть вот это причина и должна давать христианам славословие и совершать прославление перед Богом. Аминь. Если совершая прославление или высвобождая хвалу Богу в нашем сердце, в наше сознание и подсознание, мы держим именно вот то, что Бог сделал для нас, это прославление будет сопровождаться благодарностью. Поэтому прославление отчасти также является благодарность Богу за все, что Он сделал, за все, что Он делает. А мы можем через веру идти в будущее. Поэтому можем прославить Бога и за будущие дни, и за будущее, потому что мы верим. И в будущее Он будет заботиться о нас. То есть в прославлении есть два момента. Выражение того, что мы восторгаемся Богом за что-то, которое нам знакомо, пережили, или увидели, или услышали, и верим в это. Или это было, Иисус это сделал, или от начала до Иисуса в бытие, что это Бог сделал для людей, для нас, и для нас тоже, потому что мы тоже люди. Или то, что сделал Иисус, Он взял на себя наше проклятие, Он взял на себя нашу вину. Это повод для того, чтобы мы восторгались Богом, восторгались Его любви. Или то, что Он будет делать на основании обетования, что мы увидим Его лицом к лицу, что Он сохранит нас от падения. Если будем падать, Он даст нам восстать. И Он воскресит нас в последний день. Когда мы верим в этом, хотя это еще не совершилось, но мы верим, мы можем уже на основании веры поднимать к Богу хвалу, восторгаться Богом за Его чудные дела, которые Он совершит с нами в будущем. Аминь. Вот это и есть секрет хвали или прославления, или славословия. Поэтому, когда мы славословим Бога или совершаем прославление перед Богом, мы должны знать, что мы делаем. В это время надо пропускать или крутить в своем сердце и в своем разуме
те подвиги, которые Иисус совершил за нас. Аминь. Те обетования, которые уже были реализованы в нашей жизни. Те большие обетования, которые Бог еще готовит на будущее и будет реализовать за нас. То Царство Божие, которое Бог сказал, я сохраню вас, и вы увидите ваш истинный дом. Ты прославляешь Бога и говоришь: о Господь, я благодарю Тебя, я славлю Тебя, ибо Ты великий Бог, потому что я знаю, что то и то и то это временно. Ты созидаешь мой дом в будущее. У меня будет золотой дом. О, спасибо. То есть ты восторгаешься Богом за Его любви, за все, что Он будет и давать нам в будущее. Аминь. Вот это есть истинное прославление. Если в нашем сердце мы находим, что Бог ничего не делает для нас, нигде Он нас не благословляет, и, скорее всего, мы так и останемся и в будущее, все, что будем делать как прославление, оно не будет иметь силы в глазах Бога. Поэтому в Матфея мы читаем, люди слышали, что пророк выезжает в Иерусалим. Они как раз и так назвали его. В другом месте написано, когда Иисус в одном месте совершал великие чудеса и знамения, народ в конце концов сказал: вау, великий пророк восстал посреди нас, и Бог посетил свой народ. Поэтому, когда он въезжает, это те же люди, которые слышали и видели его дела. Поэтому они здесь говорят: великий пророк въезжает в Иерусалим. И они начали встречать его чем? Аминь. И ветвями они там постеляли, они там махали в воздух. Это все было выражение восторга. Они восторгались великим пророком. За его силу, за его любви, за его величие. Это было прославление. Поэтому это прославление было, как бы взорвалось там. Написано: весь Иерусалим пришел в движение. То есть прославление переводит вещи в движение. Но это прославление имело основание. Если они не доверяли, что он великий пророк, если они видели его дела, если они чувствовали его любовь, они могли сказать: ну, слава Богу за этого человека. Да, мы точно не знаем, кто он. Это уже не прославление. То есть они понимали, кто он. Они буквально все: Иисус идет, да, пророк Божий. Все звали друг друга. Аллилуйя, Осанна, сын Давида. Благословен грядущий во имя Господь. То есть написано, весь город перешел в движение. Но вы заметите, часто бывает, какая-то церковь, 3 человека прославляют Бога, но вся церковь не переходит в движение. Почему? Потому что некоторые не имеют понимания, что такое прославление. Они смотрят, какую песню мы сегодня будем петь. А вот это старая песня, ну ладно. И повторяют эту песню с тоской в душе. А вот это новая песня, да, плохо я его знаю, ну ладно. То есть мы находимся в песне, но не в духе. У всякой песни есть дух. Ну хорошо. И мы читаем дальше. Когда он зашел в храм, очистил храм от миновщиков и приступили к нему больные. И он занимался, потому что это то, что должно происходить в храме. Исцелять больных, изгонять бесов. Это то, что должно происходить в церкви. Иисус это демонстрировал. Совершая эти чудеса, молодежь и маленькие дети начали что делать? Продолжали что делать? Почему? Потому что они видели, какие чудеса он совершал. Они восторгались им. Поэтому это прославление у этих людей имело силу в духе. И до такой степени, что дальше говорится, именно это прославление заставили дьявола что сделать? Закрыть рот. Наше прославление не может закрывать рот врагам, если мы не высвобождаем силу прославления. Сила хвалы, славословие прославления связано с тем, что мы знаем, кому мы поклоняемся, и кого мы славим и за что. Всегда есть за что-то. Кто-то мне сказал: нет, прославлять Бога без причин. Попробуй.
скажу вам, после грехопадения все стали коррумпированы. Мы ничего не делаем просто так. И Бог это знает. Подождите, я псалтирь читал. Бог говорит, в день скорби, воззови ко мне, я помогу тебе. И ты, видишь, Бог сказал, а ты прославляй меня просто так, а в день скорби я подумаю, помочь тебе или нет. Бог знает, что после грехопадения все делают что-то за что-то. Это нормально. Понимаете, мы должны поменять чуть-чуть понимание Библии. Нас учили, что делайте все как? Просто так. Вы должны учиться там, где я учусь. Понимаете, нету никто, ни в церкви, который делает что-то для Бога просто так. Это так звучит, а по сути не так. Когда вы прочтете Библию, вы увидите, всегда все, что люди делали для Бога, они делали не просто так. Даже там, где кажется, что это просто так, на самом деле не просто так. И Бог это знает. Поэтому мы читали псалтирь. Это Бог говорит в день скорби. Поэтому славословие, прославление Богу должно усиливаться в день скорби. Потому что в день скорби мы будем звать к Нему, и Он поможет нам, и мы взорвем прославление. Восторгаемся Богом. Вот наш Бог, что Он сделал. Мы были в бедствии. Бог пришел, разрушили дело врага. Слава тебе, Господь. Видите, это слава другая. А не то, что я в скорби. Молюсь, ничего не происходит. А потом мне сказали, прославили Господа. Хорошо. Слава тебе. Все мысли в проблемах. Ты не можешь прославить Бога, как положено. Это Бог говорит об этом. Псалтирь – это пророчество. Он пророчествует. Бог говорит ему, Он говорит об этом. Это наставление нам. И мы видим демонстрацию этого именно, когда Иисус въезжает в Иерусалим. Они сказали, великий пророк. Почему? Потому что они видели и переживали дела, которые он делал. Поэтому, это Он, слава Богу, это Он, который исцелил мою сестру. Слава Богу, Асана. Написано от их прославления весь город перешел в движение. И молодежь, которая любит молчать на собрании. И отроки начали танцевать и кричать. Вы заметите, прославление чаще всего в церквах – это удел взрослых людей. Молодежь, особенно отроки, 12 лет, они смотрят по сторонам, думают, когда закончится. А там не так. Там написано даже грудных детей. То есть даже маленькие дети, которые были там в руках, тоже скакали, не умеют говорить, но кричали криками, потому что родители кричат, братья постарше, Асана, то есть маленькие дети туда же, Асана, они ничего не понимали. Движение было написано, весь город пришел в движение. Покажите мне, где люди проводят служение прославления, и весь город приходит в движение, или вся церковь приходит в движение. Чаще всего это часть, которые восторгаются Богом. А другие, аллилуйя, устали. Но когда же мы закончим? Песня плохая была, вот это хорошая. Вот, это. Вот здесь эта сестра правильно вела. А вот здесь не попадали в ноты. И все. А прославление, да у нас прославление. Мы, некоторые, можем не получать ничего из этого прославления. Цель прославления. Я сейчас рассказал, как бы основание, причины прославления. А сама цель какая? Когда мы прославляем Бога, что со стороны Бога происходит? Бог видит, насколько мы доверяем, верим Ему и привязаны к Нему. Прославление показывает нашу привязанность к Богу. Прославление показывает, насколько мы надеемся на Него, любим Его, верим Ему. Когда это Бог обнаруживает в нашем сердце, в наших устах и в нашем поведении во время прославления, присутствие Божье начинает открываться. Что такое открывается присутствие Божье? Бог начинает говорить, да, вот я.
он начинает делать себе более открытым и доступным для нашего духа. Потому что давайте и даст вам. В прославлении мы отдаем себя Богу, восторгаемся Его могуществом, любовью, и мы идем к Нему. И скоро, очень скоро, мы начнем чувствовать себя по-другому. Радость усиливаться в нас, и присутствие Божье начнет открываться. Поэтому в Псалтире написано: мы идем к вратам Божьим. С чем? Видите? Мы идем к вратам Божьим, славословие на устах. Присутствие Божие. Мы, конечно, уже не идем к вратам, образно говоря, потому что мы уже в Царстве, в присутствии Божьем. Но вы должны понимать, мы можем находиться в присутствии Божьем и не переживать Бога. Потому что мы не только дух, но и тело. А Бог – это дух. Он находится в другое измерение, а мы находимся и в это измерение. Между этими измерениями есть пропасть. Или, ну хорошо, не пропасть, а какая-то маленькая, тонкая мембрана, грань. И мы не можем туда попадать. Прославление выражает наше сердце любовью, восторгом Богу. И Бог начинает реагировать. Он со своей стороны начинает, как вы, высвобождаться и приходить к нам. Не мы идем к Нему, а Он как бы начинает открываться нам. Это направление прославления. И в прославлении то, что в Боге, начинает приходить в нашем сердце. Самое первое – это радость. Если прославление в конце концов не приносит радость, то я буду задавать вопрос, это было прославление Богу или кому-то другому? Потому что прославление, когда мы восторгаемся Богом, мы делаем это в духе благодарности и радости. Не может быть, что у человека проблемы, Бог, он помолился, Бог совершил большое чудо, человек в этом энтузиазме прославляет Бога в слезах и в печали. Это возможно? Нет. Если нам помогли в серьезных вещах, да в это прославление всем сердцем радость, правда? Конечно. Конечно. Давай мы подарим тебе шубу. Когда ты скажешь спасибо, что вы мне подарили шубу, мы увидим, что это спасибо очень сочное. Потому что спасибо пропитано радостью и улыбкой. То есть ты говоришь спасибо, вот, такой улыбкой. Видите, это спасибо другое. Такое же и прославление. И она заканчивает всегда радость в сердце. Давайте будем испытывать себя. Когда мы прославляем Бога, дома или где-то, или в церкви, прославление, славословие Бога, это приносит нам в конце концов радость в сердце или печали. От этого можем узнавать, что пророчество Божие к нам не относится. Какое пророчество? Народ сей чтит меня устами, а сердце их отстает далеко от меня. Вот. Если у нас не происходит, как я говорю сегодня, то это пророчество исполняется в наш счет. Мы устами славословим Господа, а сердцем мы находимся далеко. Да не будет так. Пусть устами и сердцем будем славословить Господа. Аминь. Хорошо. Еще один момент здесь. Давайте я некоторые вещи скажу. Чуть-чуть я выйду из темы, чтобы расшевелить вас. Слишком скучно смотритесь. Смотрите. Чаще всего прославление, хвала связан с песнопениями и с музыкой. Аминь. Песнопение и музыка, или музыка вообще, это прежде всего
не вещи, которые человек выдумал. Песнопение и музыка от начала создания мира звучали и звучит на небе. Павшие херувим, которые соблазнились и стали сатаной, в своем служении на небе, часть служения его связана с тем, что он курировал именно прославление. Это часть его служения. Поэтому именно на небе истоки песнопения и музыка. И музыка и песнопение истина находится на небе. На земле Бог восхотел, чтобы было точно то же самое. Потому что где Бог, там музыка. Евреи в свое время, большинство молитвы, они молились им в форме песнопения. Бог очень музыкальный. Все истинные мелодии, которые ты слышишь, вроде ты не думаешь, но твое тело начинает шевелиться, это от Бога. Бог очень музыкален. Бог очень любит музыку и песнопение. Я поговорю с вами о некоторых вещах, которые вы не понимали. Музыка зародилась на небе. Мы имеем как тени на земле. Поэтому дьявол, когда он упал с неба, он сохранил часть помазания, которое направлено на то, чтобы руководить сферой музыки. Поэтому и сегодня на земле, когда дьявол действует, он атакует сектор жизни людей, чтобы принести мелодия, музыка и песни. Поэтому сегодня на земле мы имеем музыканты, которые имеют мандат или контракт с дьяволом. Именно их музыка делает их очень богатыми. Сегодня на земле все музыки не инспирированы только Богом. Есть музыка, которая идет от Бога. Есть музыка, которая идет от сатаны. Есть музыканты, которые вы знаете, некоторые из них, которые очень крутые, которые стали очень богатые. Когда ты слышишь эту песню, даже мимоходом, она цепляет твое сердце, и ты поешь это сердце, даже когда не хочешь. То есть это сердце, эта песня непростые, они пропитаны бесовским помазанием. На земле идет война за музыку. На земле идет война за музыку. В то же время на земле духи используют музыку, чтобы поймать людей. Бог очень музыкален. Музыка спустилась с неба. Но пропитана сатаной тоже с неба спустилась, потому что у него была сфера, где он курировал музыку. Поэтому музыка это не шуточная вещь. Музыка переводит ангелов в движение. Музыка переводит твои клетки в движение. Музыка может регулировать биение твоего сердца. Музыка может направить твои мысли. Здесь есть врачи, особенно психологи. Вы можете это подтвердить? Это так или я лгу? Конечно. Музыка это мощь. Музыка это сила. Поэтому вы читаете, когда Исаия видел видение, книга Исаия 6 глава, и Господь резал его одежду, наполняя весь храм, и вокруг летали кто? Серафимы, и они пели, они восторгались Богом. Свят, свят, свят Господь, свят. И написано, от глаз вопиющих. Что произошло? Произошло землетрясение. Не Бог это сделал, а сила музыки. Музыка приносит исцеление. Плохая музыка может сделать человека одержимым. Поэтому, когда человек, какие-то музыканты, которые связаны и черпают музыкальную способность от лукавого и начинают проводить концерты, если ты попадаешь туда, какое-то время что-то переключается у тебя в духе или в душе, и ты попадаешь на волну бесов.
Музыка приносит одержимость, которая приходит от дьявола. Поэтому люди, выходя оттуда, они стали как зомби. И начали делать плохое, которое не хотели делать. И начинается насилие на улице, изнасилование. Они выходят из себя, приходят домой на следующий день, когда мама говорит: да, замолчи, мама, родители, вы уже предки, все. Они идут зажигать. Почему? Они побывали на концерте. Музыка — это непростая вещь. Но когда мы это не понимаем, мы берем людей, они группу прославления, да, ну посмотрим, какой репертуар они нам сегодня дадут. Что, ты пришел в церковь, чтобы смотреть, какой репертуар тебе предложат? Ты же не вместе с ним раствориться. Именно в этом духе восторгаться Богом в радости. И тогда Дух Святой, музыка расшевелит все. Когда мы в духе прославления, взрываемся прославления, именно восторгаться Богом. И в сердце глубокой благодарности за то, что мы были такие бандиты, окаянные грешники, теперь мы святые, и ты поешь в этом духе, Дух Святой приходит в движение. Даже музыка приводит Духа в движение. Дух Святой начинает двигаться. Не хотели это, но как только ты начинаешь выезжать туда, Дух Святой начинает танцевать. Дух Святой приводит в движение. Конечно. Но это происходит, когда люди знают силы прославления. Когда они знают, почему, в каком духе это сделать, с каким сердцем и для чего. Когда мы это знаем, как мы сегодня говорим об этом, прославление меняется в церкви. И как только такое прославление происходит в церкви, обязательно ангелы, на небе есть ангелы, которые представлены к прославлению. Они спускаются. Вы хотите, чтобы на нашу жизнь спускались прославленцы небесные? Аминь. Они спустятся. Они спустятся. И умножается именно атмосфера неба. Но всегда есть крайность. Церковь, слушайте меня, пожалуйста, прежде всего, давайте я по-другому спрошу. Как вы думаете, небо и престол Божий, где Бог сидит на небе, и все мозаика Царства Божьего, Царства Небесное, как вы думаете, это царство живет для прославления? Бог живет для прославления? Нет. То есть царство, оно живет само по себе, но прославление это то, что Бог высвободил в царстве. Правда? Церковь не живет для прославления. Но Бог высвободил прославление в церкви. Это очень важно понимать. Иногда бывают крайности. Я видел эти крайности в некоторых местах. Когда говоря о какой-то церкви, говорят, это церковь прославленцы. То есть эта церковь живет просто музыкой. Нет никакого глубокого учения, нет изгнания бесов, нет исцеления, нет чудес. Но там много песней хорошие. Итак, 2 часа прославления, 20 минут молитвы. Какой там 20 минут? 20 минут Слова Божьего и полчаса, 5 минут общей молитвы и пошли по домам. И в сердце остается только музыка. Это перекос. Иисус сказал, дом мой. По мнению Бога, церковь – это место прежде всего для молитвы. Второй, церковь – это место для слова. Где часами люди должны исследовать Писание. И третий, место для прославления. Конечно, мы не ставим эти вещи вот так, но мы говорим, что эти 3 вещи, они приоритетнее в церкви. Поэтому не должен быть перекос. 2 часа прославления, а полчаса слова и 2 минуты молитвы. Вы что? Если мы даем час прославления, должен быть час или полтора слова. И должен быть хотя бы час еще молитвы. То есть эти 3 вещи именно должны быть на земле в церкви. Но мы не можем прославлять Бога как попало. Мы прославляем царя. Мы прославляем великого Бога. Мы прославляем тот, кто много чего сделал для нас, когда мы были даже еще грешниками. Там должна быть благодарность в слезах.
в смехах. Там славословие даже звучат к Богу, чтобы Бог понимал, что эти дети знают меня и знают, для чего меня славят. Я пойду к ним сегодня. Прославление притягивает Бога. Но если мы стоим, аллилуйя, слава, аллилуйя, аминь, да устали мы. Опять эту песню, уже Григуар крутит эту песню уже полчаса. Зачем? Иногда мы можем сесть, если тело устало, но продолжать славить Бога. Я не говорю, что славят только стоя. Мы в теле живем, иногда у некоторых ножки болят. Но мы можем сесть. Я иногда тоже сижу, но я прославляю Бога. Благодарное сердце, которое знает, что Бог делает и будет делать для нас. Выражение благодарности, восторг. Нету другого Бога, кроме тебя. Аллилуйя! Слава тебе, Господь! Все боги падут вниз перед Иисусом. Это славословие. Оно должно взорваться. Переводит все в движение. Твое тело шевелится в прославлении. А ты все, аллилуйя, слава, как укопанный. Что это за прославление такое? Как это? Если прославление не шевелит твое тело, оно не зашевелит Духа Святого. Он тяжелее тебя. Если прославление не приводит твое тело в движение, оно никогда не приведет Духа Святого в движение. Нет, давайте я скажу вам тайну. Потому что Дух Святой связан с твоим телом прежде всего. Тело для Господа и Господь для... Видите? Конечно. Дух Святой где живет? Разве не знаешь, что тело ваше? Как ты можешь шевелить того, кто внутри, если сам храм не шевелится? Что мне сделать, чтобы вода, которая внутри, начала шевелиться? Если я буду тут держать очень спокойно, вода будет шевелиться? Что я должен делать, чтобы вода начала вот так делать? Видите? Конечно. А ты слышишь? Слава, аллилуйя. Я устал, я. Слава, аллилуйя. Какое движение духа? Какое движение духа? Какое движение духа? Да поможет нам Бог. Но не должен быть крайность, хорошо? Мы должны знать, что мы делаем в свое время. И мы должны это правильно. Бог это царь. Бог могущественный Бог. Мы не можем петь ему как попало. Мы не можем восторгаться именно, на самом деле, в сердце. Мы говорим, да, какой там крутой. Он ничего нам не дал вечера. Что за прославление такое? Музыка приводит все в движение. Сегодня, когда мы говорим здесь, это поколение очень опасное. Вы заметите, что по радио крутят постоянно музыку. Сатана на сегодня делает очень большой акцент на музыку. Когда звучит музыка, которую он инспирировал, высвобождается легион бесов, которые атакуют прежде всего разум. Поэтому спустя время дети становятся неуправляемыми. И мы не можем знать почему. Одна из причин – это музыка, инспирирована дьяволом. Не вся музыка инспирирована дьяволом. Должна быть музыка, которая инспирирована кем? И Бог надеется на церковь, что именно церковь будет высвобождать музыку, которая инспирирована Богом. Бывает и нейтрально, когда просто душа поет. Там никакой демон и никакой Дух Святой. То есть нейтрально тоже бывает. Есть сторона Бога, есть сторона врага, а есть сторона человеческая, где нейтрально мы можем по какой-то причине петь какие-то песни. Есть. Мы не должны впадать в крайность. Теперь все. И мы, и дети не слышат никакие песни, потому что все демонические. Нет. Это крайность. Есть нейтральная музыка, когда люди не связаны с демонами. Есть такой. А есть музыка, которая инспирирована дьяволом. Каждый раз, когда мы слышим музыку или песни, слушайте меня, пожалуйста, хотя бы по минимуму обезопасить себя. Надо узнать, на каком языке поют и что там поют. Каждый раз, когда мы слышим даже эта музыка, где нет слов, симфоническая, да? Как называется? Симфоническую музыку. Там нет слов. Но слова могут быть высвобождены в другое измерение. Вы должны знать,
кто написали эту музыку. Некоторые, кто написали музыку, как симфонический без слов, они были инспирированы дьяволом. То, что там нет слов, это не значит, что дьявол там находится. Музыка не просто слова, это все в совокупе. Все, что барабаны, гитары, все и голоса, все. А иногда бывает, на какое-то измерение голоса вроде не слышен. Но самые ноты о чем-то говорят. Поэтому лучше быть заинтересованы. Понимаете, церковь этим даже не занимается. Или мы отвергаем все, или мы принимаем все. У нас всегда крайность. Или везде бесы, или везде Бог. Все не так звучит, происходит на земле. Да, трудно изучать все музыки. Мы не все языки знаем. Но более близко к аудитории российской. Это песни, которые на русском языке. Это песни, которые на английском. И чуть-чуть на французском. Да? Вот. В основном это те песни, которые крутятся. Там, крутят по телевизору, по радио. Английский сегодня не трудно. У нас в церкви англичане есть. Они могут тебе объяснить, что там поют. Хотя бы знать, какие слова там звучат. Потому что бывает такое, что звучат такие слова, такие оскорбления, такой призыв дьявола, а люди не знают об этом. Ты скажешь, Григорий, но я же не понимаю, что происходит. Подожди. Если мы чего-то не понимаем, это еще не значит, что это в нас не войдет. Название песни, слова, которые там звучат, кем написан. Ну, там, конечно, трудно разбирать, потому что они там все замаскированы. Но хотя бы слова и названия. Но, давайте будем подать в крайность. Я хочу оставить это в разуме, то, что песни, музыка имеет огромную силу. Поэтому прославление в церкви, это не человек придумал. Это не какой-то, еще что-то надо делать в церкви, чтобы не было скучно. И кто-то придумал музыку. Нет. Это воля Божья. Это пришло с неба. Но к этому надо правильно относиться. И надо знать, как пребывать именно в прославлении Бога. Аминь. Давайте откроем еще одно местописание. Я прочту Евангелие от Луки, 4 глава. Мы можем читать с 7 или 8 стих. Или до этого. Там мы знаем, что это было искушение Господа Иисуса. Когда дьявол сказал ему, что все это отдано мне, 6 стиха, тебе дам власть над всеми царствами и славу их, то есть богатство их. Все это передано мне. И кому хочу, тому и даю. Какой ложь. Итак, если ты поклонишься мне, то все это будет твое. Иисус сказал, Господу Богу твоему поклоняйся, и Ему одному что делай? Аминь. Ему одному служи. Вы помните также книга Даниила 3 главу, если мы читаем до этого 14, 15, 16 стиха. И отвечали царю Сидрах, Месах и Авденаго. И сказали Навуходоносору, нету нужды нам отвечать тебе, царь, на это. Бог наш, которому мы служим, силен спасти нас от печи, раскаленной огнем, и от руки твоей, царь, избавить нас. Если же и не так, не будет того, то да будет тебе известно, что мы богам твоим служить не будем, и золотому истукану твоему ты поставил, не будем поклоняться. Поклонение чуть-чуть отличается от прославления. Хотя в нашем лексиконе, когда мы говорим, сейчас идет прославление, мы имеем в виду и то, и другое. Но в духе
из-за причин и цели есть чуть-чуть разница. Поклонение всегда ведет нас к служению. А прославление не всегда ведет нас к служению. Чаще всего ведет нас просто к радости и к танцу перед Богом. А поклонение должно вести нас к... Поэтому вы читаете, Иисус сказал сатане: Богу одному поклоняйся, и Ему одному служи. Поэтому вы читаете Сидрак, Мисак и Аведенаго, что говорят? Царь Навуходоносор, даже если Бог наш не спасет нас, но знай, мы не будем служить твоим богам и не будем поклоняться твоему истукану. То есть для евреев и от начала Бог дал им такое понимание, что поклонение становится как бы предпосылкой к служению. Что такое служение и что такое поклонение? Поклонение чуть-чуть отличается от прославления или славословия тем, что поклонение – это прежде всего дело сердца. Поклонение может совершаться через музыку и песнопение, но не всегда. Поклонение может совершаться даже в тишине. Поклонение может совершаться даже какими-то действиями без песни. Поэтому, когда Навуходоносор сделал истуканы, по совету магии, которые вас ненавидели, ребята, сказали, как только вас трубят и будут играть, дадут сигнал всем, куда бы ни двигали эти стуканы. Все, которые увидят, что они должны делать? Поклониться. Это значит, что они должны падать низ и лоб на землю, пока не пройдет истукан. И они не поют песни, они ничего не говорят, но они телом, действием падают. Вот это падение можно сопровождать словословие. Да, можно. Но сама суть поклонения не прежде всего в песнях или в словах. Это дело сердца. Сердце, которое говорит так: я смиряюсь перед тобою и отдаю себя и всю свою жизнь тебе. Ты господствуй над мною. Вот эта фраза есть выражение поклонения. Я признаю тебя, что ты свыше, что ты Бог, что моя жизнь зависит от тебя. Я падаю ниц. Этим я снимаю все свои достоинства перед тобою и говорю: господствуй над мною. Кому мы поклоняемся, тому мы и рабы. Кому мы служим, тому мы и рабы. То есть это как бы знак, когда человек говорит, что я раб твой. Поклонение – это голос раба перед Господином. Поэтому читайте на небесах. В Откровении написано, когда там звучит прославление, и вдруг все умолкают. И 24 старцев берут свои венцы и полагают к ногам Агнца и падают низ. А потом говорят: достойный ты, Агнец. Видите? То есть они что полагают? Венцы. Почему они полагают венцы? Что такое венцы для этих старейшин? Венцы – это выражение чего? Честь и власть их. Поэтому они говорят, и честь, и власть, которую мы имеем как мощные существа, мы полагаем к ногам твоим. Это значит, что ты выше. Это честь, которую имеем, ты выше. Это положение, которое имеем. Так что ты самый выше, а мы твои рабы. То есть поклонение – это голос сердца раба. Поэтому именно поклонение дает нам доступ к служению. Потому что служение – это действие кого? Раба. Слово служение в оригинале – это действие раба. Поэтому Иисус сказал ученикам:
Если кто-то хочет быть выше в Царство Божие, да будет он вам. Аминь. Видите? И Дух Святой помог в свое время и помогает церкви увидеть, как то и другое должны соединяться. Прославление и поклонение. Поэтому чаще всего мы начинаем восторгаться Богом. Когда мы достигаем кульминации, присутствие Божье спускается или раскрывается, мы начинаем поклоняться. И мы сопровождаем поклонение песнопениями, которые чуть-чуть отличаются от славословия. И в эти песнопения чаще всего мы не просто восторгаемся Богом, но мы часто исповедуем, что Он выше нас, что без Него все, банкрот. Даже не может дышать без Него. Как мы любим Тебя, Иисус. Вот, это уже поклонение, это голос сердца раба. И когда ты побываешь в этом, ты начнешь чувствовать, что тебе надо угодить Господину. Чем? Служить Ему. Если церковь могла все эти вещи понимать, и мы могли учиться у Духа Святого правильно так делать, мы бы увидели чудеса за чудесами. Потому что некоторые чудеса, они имеют ключ не молитвы, а поклонение. Когда поклонение достигает апогея, что-то начинает происходить. Некоторые чудеса, ключ для них – это прославление. Когда такое более сочное в духе прославление достигает апогея, все, тюрьмы открывают. Давайте я прочту другие местописания здесь. Мы прочтем, например, Исход. Ну хорошо, давайте начнем с малого. Начнем Первое Царство, 10 главу. Вы помните с 9 стиха, ну от начала можно прочитать. Когда Саул был помазан, кто помазал Саула в царя? Самуэль. Пророк Самуэль позвал его, помазал его, и он говорит, когда ты пойдешь теперь от меня, ты встретишься сон пророков. И Дух Святой сойдет на тебя, и что-то с тобой произойдет. И дальше вы читаете, что когда он шел, именно он встретился с сонмом пророков, которые спускались с горы. И они прославляли Господа. Они не подходили к людям и говорили, так говорит Господь. Нет. Они были пророки, но в тот день они прославляли Господа. И написано, как только, это что-то, то есть, как, вы пророки, да? Вы идете, с гитарой идете, и что делать? Прославляйте Господа. Чудные дела Его, чудные дела Твои. С кем мы сравним Тебя? Кому мы подобим? От начала суши только Ты имеешь источник силы. Вы поете, идете. А мы как с ребятами идем, как Саул. Написано, как только они пели, они его не трогали, они не пророчествовали над ним. Как только он соприкасался, то есть вошел в эту толпу, написано, что он попал под сильное помазание пророческое, он начал пророчествовать. Слушайте, пророк помазал его. Помазание было на нем. Но как только он соприкоснулся с пророками, которые славословили Господа, это помазание начало притягивать присутствие Божье, которое было на этих людей. А присутствие Божье, которое было на пророков, это пророческое присутствие. И он начал пророчествовать. Помазание – это как магнит. Надо быть в правильном месте, чтобы помазание начало притягивать правильные вещи. Когда он был именно в том месте, где пророки славословили Бога, из-за славословия присутствие Божье было выражено.
Поэтому помазание, которое было на него, начали притягивать это присутствие, и он начал пророчествовать. И написано, и Бог дал ему иное сердце. Ключ к тому, чтобы его сердце изменилось в этот день, надобно было, чтобы он соприкоснулся с пророками, которые славословили Бога. Пророк сказал ему об этом. Когда ты пойдешь от меня, ты встретишь сонными пророков, пророчествующих. И там написано, что они играли и пели, славословили Господа. Они были пророками, но в тот день они не пророчествовали. Они пророчествовали другой формой, что они славословили Господа. Слушайте меня. Если человек пророк, когда он славословит Господа, то помазание, которое он имеет по мандату от Бога, начинает высвобождаться в этом славословии. Если дьявол прославляет чего-то или кого-то, когда он начинает петь песни, то помазание, которое он имеет, как бесовские помазания сатаны, начинает высвобождаться в том, что он поет. Каждая песня и музыка есть доля помазания и духа того, кто это производит. Поэтому, когда, будучи пророками, когда они славословили Бога, в это славословие была их доля, было их помазание. Поэтому, когда тот попался туда, он начал пророчествовать. Поэтому, если ты имеешь призывание или призыв и помазание на служение, исцеление и освобождение, ты должен научиться славословить Господа. Когда ты будешь славословить Господа, помазание, которое ты имеешь от Бога по мандату, начнет высвобождаться в этом славословии. То есть песнопение и музыка несет что-то от тебя. Если у тебя есть радость, ты наполнен духом радости. Когда ты будешь славословить, все вокруг начнут попадать под радостью. Это уже совет к левитам, которые ведут нас. Если вы ведете нас, что такое группа прославления? Группа прославления – это тот инструмент от Бога, через который Дух Святой хочет помочь церкви, чтобы правильно славословить Богу и поклоняться. То есть они помощники нам. Поэтому мы называем их служители. Почему? Они служат нам тем, что они помогают нам стройно и правильно. Что делать? Некоторые ненавидят их. Они же тебе помощники. Как ты... Они помочь, то есть вот эта помощь, и называется служение. Они служат нам, чтобы помогать нам правильно славословить Бога и поклоняться. Поэтому из-за того, что они служат нам, тут пахнет ответственность с их стороны прежде всего. Они должны приходить и стоять здесь в правильном духе. А вот тут начинается проблема. Поэтому из-за непонимания этих вещей мы порой делали так. Ну хорошо, этот брат вообще там вечера блудил, позавчера блудил, вот он избивал свою жену, но все равно он главный гитарист и поющий в церкви. Но не важно, там же это все дома, а здесь давайте все равно он прославляет. И он ведет, а в сердце он ненавидит свою жену, побил его вечера, ее вечера. Потом сегодня, слава тебе, Господь, о, хорошо играть. А что церковь примет через это? Иной дух. Иной дух. Это дух, который побуждает его бить жену, оскорблять ее постоянно. Но не важно, мы вообще с мужем не разговариваем, но я главный поющий в церкви. Как это возможно? Понимаете, когда вы будете слышать меня, вы увидите, что все соединено один с другим. У Бога нет мелочей. Если ты знаешь, что ты будешь вести, тебе надо побыть в молитвах. Поэтому я благодарю Бога, что каждый раз, когда мы приходим сюда, мы видим группу прославления, они там молятся. Это правильно. Они должны настроиться, потому что они будут служить церкви, будут помогать церкви, служить Богу, поклоняться Богу. Поэтому у них должны быть правильные сердца. А если поссорились с детьми, с мужами до служения, пожалуйста, попросите у них прощения или поговорите, потому что вы будете помогать нам.
Потому что тот дух, который будет высвобождать, оно будет влиять на церковь. Я могу это доказать в Библии. Много мест Писания есть. Когда пророки поют, пророчество помазания приходит. Поэтому вы заметите, часто, когда я знаю, что сегодня у нас служение должно быть Божье движение ангелов и Духа Святого, я подключаюсь к поклонению. И заметьте, когда я начинаю петь здесь, я даю вам гарантию, через 3 песни помазание начинает приходить. Почему? Это помазание сходит из меня, потому что я знаю свое помазание. Поэтому я начинаю петь, вот моя доля начнет быть там. И некоторые из вас начнут пророчествовать. Ничего тут таинства нету. Это все очень просто. Это механизм, который надо изучать. Поэтому, когда я хочу, чтобы был дух пророчества и исцеления, я начинаю подключаться к музыке. Я должен петь. Я начинаю петь. Может быть, я фальшиво пою. Я порой их перебиваю, но я начинаю петь. И вот эта песня, я выражаю восторг Бога. И скоро я чувствую помазание. И все. Все должны научиться этому. Каждый в свою область, это нормально. Ничего тут такого. Ну, наверное, он такой. Нет, все одинаковы в этом плане. Просто если мы это не знаем, музыка, поклонение, прославление имеет очень большую силу в церкви. На сегодня эта сила недостаточно раскрыта. Тут есть разные вещи, которые нужно учитывать. Если общая масса в церкви с прославлением, то есть те, которые ведут нас, не ладят, как говорят по-русски, да? Не дружат, Дух Святой не будет двигаться. Если наше внимание сосредоточено только на букве песни и на то, что кто фальшивит, Дух Святой не будет двигаться. Мы должны стать как бы одной командой. Конечно. Поэтому иногда я вижу в церкви, как некоторые говорят, опять эту песню, не я вас говорю, а другую церковь. Вот эту песню выбрали. А потом смотрит, что-то плохо поют сегодня. Как только поют, мне плохая мурашка по коже. А потом я вижу видение, не видишь видение, это твоя душа. Это твоя душа. Если во время поклонения ты не в команде с ведущими, это твоя душа, никакого там видения нет. Как бы они ни блестели тебе в воздухе, это дьявол. Дьявол тоже может блестеть. Ну что-то такого. Это твоя душа. Да, мы можем видеть фальшь. Да, мы можем заметить, что кто-то неправильно поет. Мы можем это видеть, потому что они тоже несовершенны в своем служении. Но тогда поговори с ними, помоги им отдельно. А если ты находишься в ропоте во времена поклонения, ты оторвал себя от общей духа команды. Да, мы имеем право делать замечания, мы можем говорить друг другу. Я тоже иногда говорю, ну если проповедящий не то сказал, можете позвонить мне и наехать на меня. Я задумаюсь, начну исследовать Писание заново. Я тоже человек, могу ошибаться. Поэтому, но, когда они стараются, что тебе дает такой, чтобы ты судил их, уничижал их, ты не их уничижаешь, ты просто отходишь от общего помазания церкви. Да поможет нам Бог. Да поможет нам Бог. Давайте запомним это. Каждый раз, когда мы ведем или на передовой находимся, во время прославления или поклонения, часть нашего помазания, часть того духа, который действует на нас, будет в этой музыке и песнопении. Будет касаться других людей. Смотрите, если мы откроем, например, Деяния апостолов, 16 главу. Вы знаете, Деяния апостолов, 16 глава. Если мы прочтем с 22, там мы знаем эту историю, когда задержали Павла и Силу, апостол Павла и апостол Силу, и вергли их во внутреннюю темницу. И ноги их он забил в колоду, связал их. Но около полночи Павел и Сила, молясь, воспевали Господа. Аминь. Они не унывали там. Они говорят, где ты, Бог? Все эти годы трудимся для тебя, а вот чем заканчивается. Они так не делали. Они пели и воспевали Господу. Они воспевали Господу так громко,
что даже охранник тюрьмы слышали, говорит, да, это все. Все, завтра их убьют, наверное, это последнее дыхание. Он не воспевали это всерьез, но они пели и поклонялись. Пели, там написано, воспевали Господа, то есть они славословили, давали Богу хвалу. В тюрьме они восторгаются Богом. Когда пахнет смертью, они продолжают восторгаться Богом. Иногда мы должны быть людьми, которые идут против течения. Где люди унывают, ты должен начать восторгаться Богом. Где люди восторгаются Богом неправильно, ты можешь быть в тишине. Мы должны быть людьми, которые как все. Мы должны знать тайны Царства Божьего. Там тюрьма. Непонятно было, может быть, на следующий день их убьют. Но они в полночь, они что делали? Воспевали, то есть восторгались Богом. Восторгались могущество Божье, величие Божье. Говорили, аллилуйя, Асана, сыне Давида. Ты истинный Бог. Ты самый великий. Никто не сравнится с тобой, даже люди. Ты великий. Ты открываешь моря. Ты такой, ты другой. Они пели и воспевали Господа. И тут есть хорошее слово, мне нравится. 26 стих. Первое слово. Как звучит? Скажи громко. Аллилуйя. Я называю это слово, выражающее апогей. Именно пик того, что они делали. То есть вдруг что-то сломалось. И написано вдруг, что произошло. Великое землетрясение. Я еще не видел церкви, которые из-за поклонения вызвали землетрясение. Да, может быть, мы будем первыми в этом городе. Скоро будет. Некоторые освобождения происходит только когда воспевали Бога, достигает пик. Происходит землетрясение в духе. Некоторые бесы говорят, мы сюда никогда не вернемся. Они нас погубят и уйдут навсегда. Написано, вдруг произошло землетрясение. Вы помните, это такой вид вещей мы читали тоже в Старом Завете. Я цитировал это. Исайя, 6 глава. Когда серафимы пели, восторгались Богом. Свят, свят, свят Он, Господь Бог Савов. Вся земля. Они же не говорили Богу, они восторгались, говоря, кто Он. Написано, произошло что? Видите? Может быть, ты будешь первый. Когда будешь вызывать землетрясение. Но я говорю не о физическом землетрясении, а от чего погибают люди. Нет, нам землетрясение такого рода не нужно. Но есть духовное землетрясение. Когда происходит как бы удар именно в духовное измерение, в направлении Царства Тьмы. Когда демон начинает бегать, вдруг бьется в лоб друг друга. Что происходит? Мы не видим. Что происходит здесь? Должно землетрясение в духе. Это одно из оружий церкви. Поэтому написано, когда молодежь и отроки славословили Господа именно в храме, да, написано, что у дьявола что произошло? У врага закрылся рот. Опять зависает. Как это возможно? Во время славословия церкви бес начинает говорить и сидит спокойно. Рот не закрывается у них. Значит, не то славословие. Не то славословие. Там написано от грудных детей. Такое славословие, что дьявол замолчал, сказал, тут люди я помолчу, потому что мне позор. Моих бесов изгоняют. Те, которые я сделал глухие, они теперь слышат. Те, которые я делал слепые, теперь они видят. Нет, лучше выйти отсюда. Он замолчал. Нечего ему сказать. И дети говорили, вот, ура, мы наехали на тебя, видит, как наш Господь доказал тебе, что он такой крутой, а ты такой мелкий. Уходи. Он, хорошо. Ушел, нечего сказать, потому что чудеса были там демонстрированы. И они восторгались Богом. И мы видим Павел и Сила, когда они восторгались Богом, достигли пик апогей, произошло землетрясение. И что дальше произошло? Цепи ослабли. И тюрьма открылась. Мы должны достичь такого уровня, когда будем поклоняться Господу. Люди, проходящие здесь, видели, как дверь вихром открывается.
И люди бегут, а что там происходит? Они бегут, смотрят тут огонь над головами людей. А мы это сами не видим. Они приходят, а что это за люди? Они откуда приехали? Они церкви. Нет, мы останемся здесь. Мы должны, смотрите, это начальник тюрьмы, то есть охранник тюрьмы, услышит такой шум, землетрясение. Что произошло? Он зашел, когда спускается, он видит, они продолжают поклоняться, как блаженны, продолжают славословить Господа. Тюрьма открылась, цепи ослабли. Написано, что он взял меч, чтобы убить себя. Думал, что они убежали. Он сказал, нет, не делай себе вреда. Мы здесь. Он Библии прямо покался. Он вывел к себе домой. Он взял самое хорошее начало. Что он начал делать? Мыть ноги. Те, которые связали тебя в тюрьму, после славословия Бога, они будут тебя мыть ноги. Те, которые оскорбляли тебя, сила прославления, придут и попросят тебя прощения. Славословие. Это не пистолет. Это не меч. Славословие. Это танк. Это бомба. Когда это взрывается, тюрьма приходит в движение, цепи ослабляются, а калитка, ворота открываются, ангелы спускаются туда. Это землетрясение, это взрыв. Но я слышал о церквах, которые поют 3 часа, 2 часа. Все тихо и спокойно. Ни одно чудо, ни одно исцеление, никакой дьявол не закричал, никакой сатан не смылся, никакого землетрясения. 3 часа побыли в служении. Хорошо. В следующий раз у нас будет практика, но я шучу, конечно. Дадите мне микрофон и научите меня петь. Я буду петь в течение часа. И вы посмотрите, что будет твориться на этом месте. Вы начнете пророчествовать, видеть видение. Конечно. То есть эти вещи изучаются. Это не просто. Но аминь будет, не будет. Если ты не учишь советам, ты можешь сказать будет, не будет. Потому что не знаешь, как это делать. У нас будет практика, да? Да. Аминь. Если я лгал, ничего не будет. А если я говорю правду, вы увидите. Аминь. Некоторые начнут падать в транс. Видеть видение. Дети начнут видеть, папа, мама, там ангел бежит, вот там другой ангел с крыльями, а третий только что спустился. Дети начнут видеть. Отроки. Молодежь, вы здесь? Вы никогда не начнете видеть. Потому что мы взорвем это место чем? Хвалой. Аминь. Хвалой. И славословие. Это то, что Бог дал церкви. И последнее. И сейчас мы будем молиться вас. Пожалуйста, можете там играть, да? Или вы уже боитесь? Вы же боитесь. Я сам тоже боюсь. Аллилуйя. Скажи Павел и Сила. Скажи Павел и Сила. Скажи Павел и Сила. Скажи Павел и Сила. Аллилуйя. Аллилуйя. И последнее местописание это Царство, где, когда Саул отступился от Господа, злой дух мучил его. И потом Бог помазал Давида. Давид, он был помазан в царя. Но он так любил Бога, он так славословил Бога, что помазание того, кто помазал его царя, пришло на него. Это прочее помазание. Поэтому Давид был назван пророком. Это что-то. То есть есть вещь, которую ты можешь притягивать к себе. Давид, Бог запланировал его помазать в царя. Но он так славословил и любил Бога через славословие, что он потянул помазание пророческое, которое было на Самуиле, который помазали его в царя. Он не помазал его пророка. Но из-за славословия и смирения перед Богом он потянул это помазание. И он стал царем и пророком. Ты можешь потянуть что-то, которое даже тебе не принадлежит. Бог не эгоист. Мы можем притягивать все к себе. Бог скажет, молодец, возьми свои действия. Богу все равно. Для него самое главное, чтобы дело его на земле состоялось. Воля
você deixá-las, eu vou ir bem, vou vilichar meu cuidar. Na neve e na segredo e principalmente. Amém? Então, se eu estou ajudando bom. Zaberia também para Mazani. Estou aí. Pirichaki vai. Davi, lubir boga. Será você me paglanença? Tu tem coisa tipo, estou para Mazani que tu vai na South Green. Cantor para Mazani não seria. Pisho ina nível 2. Onde pode te dole a tudo. Isso vai ter. Cada um pisho no vídeo. Em Saul, o Gemut inicial. Становиться бесноватым. Лежал там, видел, плохие видения, задыхался, спал выступление, пугался. Давид приходит, он берет гитару, и он говорит: Господь, нету иного Бога. Господь сказал Господу моему: сиди, отдесни меня, доколе я не положу врагов твоих под нож ног. Нету иного, который спасает. Господь пастырь мой. И я ни в чем не буду нуждаться. И бес уходит. Аллилуйя. И бес уходит. Мы видим, как Саул лежит там. Тот поет: Господь пастырь мой. И я ни в чем не буду нуждаться. Саул лежит в выступлении, а потом успокаивается. Потом освобождение. Сын и сын. Он восторгается Богом своим каем. Нету иного Бога, кроме тебя. Буду славить тебя всей душой моей. Душа моя, что ты унываешь. Благослови Господа. И вся внутренность моя святое имя. Это Давид. Вот это точно эта песня была. На эти песни освобождается Саул. Ты и я, мы поем эти же песни. Никто не освобождается. В чем секрет? Сердце. У него было сердце поклонника. У него сердце было, которое восторгается Богом. В жизни он давал промах. Он мог решить по-крупному, но сердце было другое. Грех не помешает тебе. Ты можешь точно сказать: Господь, я дал промах. Прости. А потом взять гитару. Бог видит искренне. А потом взять музыка, потом взять песню, даже без гитары. Если у тебя голос есть, ты поешь Господу. Господь, благослови душа моя Господа. И вся внутренность моя святое имя. Благослови душа моя Господа. И не забывай всех благодеяний. Это не песня поклонения, это песня славословия. Он говорит, насколько Бог милостив, насколько